Гроза флотов швартовые отдаст, и в автономку, поминай, как звали, наш экипаж ни разу не предаст, наш АПЛ, как мать мы уважали. Она в глубинах океанских Тверь, мы со вниманием, и она старицей вернет нас всех, ты только, братец, верь. Ну а пока лишь мире вереницей в короткий сон пусть снятся берега, и люди те, которые в нас верят, пусть у штабных наставлены рога, пускай не нам на этот раз изменят. Мы в замкнутом пространстве устаем, но до конца готовы мы бороться. Мы мир как будто на руках несем, и нам совместно это удается. Их берега родные далеки, мы с севера ушли, а кто-то с Тофа. Мы ничего в чужбине не нашли, она своеобразная Голгофа. Похода сутки сложат месяца, и вахты череда нас измотает. Пусть враг не внемлет слову мудреца, но нас боится, то есть уважает.